Одна из самых древних в Акермане. Как вспоминают горожане, ее давно основали молдаване, И с тех пор она стала называться Кишиневская. А сейчас жители этой улицы жалуются на то, что от прежней ее красоты ничего не осталось. Наоборот, с каждым годом их район превращается в самый запущенный и неухоженный в городе. Основной проблемой для керманцев стала вода, которую подают из кранов. В некоторых местах употреблять ее в пищу просто невозможно. У меня идет вонючая, и у их не дочки вот в этой квартире. вонючая. Даже нельзя зубы чистить. Это типа перекись водорода. Как читают окерманцы, вода такого качества не соответствует той цене, которую установили. Кроме того, по улице Кишиневска неисправно канализация. И время от времени все нечистоты выливаются прямо на дорогу. А летом все открывают форточки, особенно ночью, чтобы заходил свежий воздух. Однако вместо него в дома попадает запах нечистот и зловонии. Она да, старая, да. она уже да. тут копали, впервые проделали, ну, одно оттуда, на одном. Течет, а, что то через выразить. всех колодцы текут, а, то не... а дети, а, дети выходят да. маленькие а, туда да. и гуляют а, прямо в этой не нечистотах. Машина ну, это приехала, приехала отсосала и уехала, все. Вот куда негадить. Да. Вот такие дела. Проблем у жителей древнейшей улицы накопилось немало, и люди не упускают возможности прокомментировать подачу электроэнергии и воды в их дома. Почему у нас свет, свет, должны предупреждать какой-то график. Сидишь, гоп, выключили. Не предупреждая. Холодильник гавкнет, телевизор гавкнет. Кто мне за него заплатит? Кто? Точно так же воду. Отключает воду без предупреждения. Один раз в сутки не было. Один день вообще 4 часа. На основании чего? Ну дайте какой-то график. Составьте. Сегодня эта улица отключается, завтра эта улица отключается. Как рассказывают горожане, очень часто им приходится сидеть по несколько дней без света, особенно в плохую погоду. Из-за сильных порывов ветра рвутся провода, а бывали случаи, когда и столбы падали из-за того, что старые. Свет часто у нас летит. За что? До 2018 -го года. Вот, вот, а. вот этот это, вот и это. вот этот. Вот этот где? Сколько мы не можем? Там одна траверса есть, Два кто стоянные. понимает, одна траверса есть. Одна да, нет. Кем... Провода есть, натянуты. На одной траверсе держатся, а другие гуляют а и заламывают. Сколько ему Поставьте что? вторую. Ничего не получилось. Чтобы жесткое мы один было. раз три дня все. без света. Ну, вот куда, столб, куда и куда все. Ведет? Ветер сильный. Да, и да. все. Ну, вот и они... и просим, просим. Ничего, свобод... ничего, Свободно понимаете? провода гуляют, я в же говорю, Один столб. Без конца вот. и края. Вот это, это было. Я я сказал, и... за этого столба. ну, вы женщины а вот там, не Так. А вот там. Ну, они гуляют, провода. Там идет переход. У И вот, раз, от, столба, Электричество. И упал. Мы стоим, ждем. Да Сейчас я стоял, зал под, под напряжением Пока провод упал, 101, я стоял, чтобы дети, дети не подошли. Ребята позвонили, кто-то схватит. Вот так и живут акерманцы со своими проблемами один на один. А о том, какие еще вопросы волнуют горожан, смотрите в наших следующих выпусках. Елена Малайван, Андрей Романовский, Бессарабия ТВ.